дым изгнан быть, як не согрнив, единую спаси заповедь Адам, а же что посажду, отметая всегда, животное твоя словеса. И сущная Троице, воединице поклоняемая, возьми время от меня тяжкое греховное, и яко благоутробно дашь мне слезы умиления. Имени Пресвятой Богородицы веков, Богородице надежде и предстательство тебе поющий, возьми время от меня тяжкое греховное, и яко владычица чистая, кающийся прими мя. Слушай глаз, стоящийся к Богу и воспевающий Его. Подми меня, Боже, спаси мой, милостивным Твоим оком, и прими мое теплое исповедание. Согрешив почти всех человек, един согрешив Тебе, но щедрее, как Бог спасе творение Твое. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Вообразив моих страстей безобразие, любословными стремлениями, погубив ума красоту. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Уриме злыков держи благоутробне, Господи, но яко Петру и мне руку простри. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Оскверни плоти мои ризу и окаляв, еже по образу спаси и по подобию. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Обрачи душевную красоту страстей сластьми и всячески весь ум персть сотвори. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Раздрахни одежду мою первую, и уже ими сквозь ждитель изначала, и оттуда лежу наго. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Обрекся в раздранную ризу, еже из ткани изми советом, и стыждуся. Без лудницы щедрый я предлагаю, очисти меня, спаси, благоутробием Твоим. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Возрек на садовную красоту и прельстись умом, и оттуда лежу гнак и срамляюсь. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Делаешь же на хребте моей всеначальницы страстей, продолжающий на мя беззаконие и... Слава Отцу и Сыну и Святому. Единого в трех лицах Бога всех пою, Отца и Сына и Духа Святаго. Чистая Богородица Дева, единая Всепетая, моли прилежно, Еже спасися нам. Господи, иногда Господь и дожди,
землю Содомскую прежде попали. Помилуй, Боже, помилуй. На горе спасайся душе, яко же лот онный, и всегор угонзай. Бегай запаление душе, бегай за домского горения, бегай тления божественного пламени. Помилуй меня, Боже, помилуй. Согреши к Тебе един аз, согреши поти всех, Христе спаси, да не презреши меня. И пастырь добрый, взыщи меня Агнца, и заблудшего, да не презреши меня. Помилуй меня, Боже, помилуй. Ты си сладкий Иисусе, Ты си Создатель мой, в Тебе спасе оправдаюся. Исповедуюся Тебе, спасе, согреших, согреших Ти, но ослаби, остави ми, я ко благоутробе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. О Троице, Единице Боже, спаси нас от прелести и искушений и обстояний. Приятную трубу, радуйся престоле Господней, радуйся, Мати, жизни нашей. Очи всякого человека, человека любче, но и мыши, и Господь все, власть оставлять и грехи. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Приближается душе конец, приближается, и не родишь, и не готовишься, время сокращается, восстани, близ преддверия судья есть. Яко сонье, яко цвет, время жития течет, что в суе метемся. Помилуй меня, Боже, помилуй. Восприми, о душе моя, деяние Твоя, я же соделала и си помышляю, и сия пред лице Твое принеси, и капли испусти слез Твоих, рцы со дерзновением, деяние и вымышление Христу, и оправдайся. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Не выжить ни греха, ни деяния, ни злобы, и я же о спасе не согреши, умом и словом и произволением, и предложением и мыслью, и деянием согреши, яко им никто же когда. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Отсюда сужден бы, отсюда припрен бы осокаянный, от своя совести, и я же ничтоже в мире нужнейше, судье, избавителю мой и вече, пощади и избави, и спаси меня, раба Твоего. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Если с
Твоей уже виде древле великий подрядся, указание ей душе моя, деятельного восхождения, разумного восшествия, аще хочеше убо, деянием и разумом, и зрением божити, обновися. Свой дневный претерпе, решение ради потряд, им раз ночны понесе, на всяк день снабдение творя, осы труждайся, работая, да две жене сочетает. Жены мне две и разумей, деяние же и разум в зрении, ли убо деяние яко многочадную, Рахиль же разум яко многотрудную, ибо кроме трудов ни деяние, ни зрение душе исправится. Внеслитные лица, богословлю тебя, Трое чистое едино божество, едино, як едино царственное за престольное, попию тебе песнь великую, вышних трегуба песнословимую. Ты рождаешь и девствуешь, и пребываешь и обойду естеством дева, Рождись, обновляет законы естества, Утроба же рождает нерождающая, Бог и держихочет, побеждается естества чин, Творит Бог велико хочет. Но я ко дне сына спаси, покажи меня. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Увимя подражая каянный аз, содейви законный и законопреступный совет налога вышнего, осквернив ложе мое, яко отче он. Помилуй меня, Боже, помилуй. Исповедуюсь тебе, Христе, Царю, согреши, яко же прежде Иосифа, братья предавшие, чистоты плод и целомудрия. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. От сродников праведной душе связайся, продайся в работу сладкий во образ Господень. Ты же вся душе продалась иси злыми твоими. Иосифа праведного и целомудренного ума подражай, окаянное и неискусное душе, и не оскверняй себе словесными стремлениями, присно беззаконующий. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Тащи в роги поживей над Иосиф, владыка Господи, новообраз погребения восстания Твоего, А же что тебе, когда сице воне принесу? Тя Троица славим, единого Бога, Свят, свят, святый Отче, Сыне и Душе, Простое существо единице, Присно поклоняемое. Смешение, нетленное безмужное Мать и Деву, Бог создавый веки,
и соедини себе человеческое естество. Вопиющую сердцу, Боже, согреших ти, очисти мя. Помилуй мя, Боже, помилуй мя. Помилуй мя, все души от Господа Твоего, як же Дафан и Аверон, но пощади воззови из ада преисподнего, да не пропасть земная Тебе покрыет. Яко юница душе рассвирепевшая, уподобилась Иси Ефрему, яко серна от теней сохрани житие, перивши деянием ум и зрение. Помилуй меня, Боже, помилуй. Рука на свои севы доверит душе, как и может Бог прокаженное житие убелить и очистить, и не отчайся сама себе, аще и прокаженной си. Слава Отцу и Сыну и Святому. Троица есть просто нераздельно, раздельно личнее, единица есть естеством соединена, Отец глаголит и Сын, и Божественный Дух. Слово Твое, Бога, нам роди, воображенно по нам, Его же, ко Создателя всех моли, Богородице, да молитвами Твоими оправдимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков.
законного и твергов заповедь Твою, яко во грехе произведокся, и приложив язвам струпы себе, но сам я помилуй, яко благоутробе на цев Боже. Тайное сердце моего исповедую к Тебе, судьи моему, вишь мое смирение, вишь и скорбь мою, и возьми суду моего ныне, и сам я помилуй, яко благоутробен Отце Боже. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Сорву иногда яко погуби отца своего душе, а свято в незапу царства обрети к простутию, но в людей не забывай себе, сходские похоти твоя произволивши, паче царства Христова. Давид иногда Бог Отец, аще цариши сугубо душе моя, стрелою уба устрелив бы в прелюбодейство, копьем же пленен быв убийство томление, но ты сама чащаешими дела не думаешь и самоходными стремлениями. Совокупил бы Давид иногда беззаконие и беззаконие, убийство же любодейство раствори, покаяние сугубое показа абие, но сама ты лукавнейшая душе соделайся, не покаявшийся Богу. Давид иногда вообрази, списав яко на иконе песни, ей же деяние обличает, ей же содея зовы, помилуй меня. Тебе бы единому сореши к всех Богу, сам очисти меня. Троицы простая, нераздельная, единосущная, истинство едино, свято весь свет и свято три. Едино свято поется Бог Троица, но спой прослави живот и животы душе всех Бога. Имени Пресвои вовеки веков. Поем Тя, благословим Тя, поклоняемся Ти, Богородительнице, яко нераздельные Троицы вордела Иси, единого Христа Бога, и сама отверзлась и нам, сущим на земли небесная. Беззаконного помилуй меня. Боже, помилуй меня. Лесничник или яко лесницу добродетели, вшед яко на небеса, нашашеся превыше иногда от земны, всего ума душе моя восход помышляй. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Если иногда приими Телину, при отцу губы благодать от Бога, ты же, о душе моя, сияние причастила и сей си благодати за невоздержание. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Я дала
стоя первой милостью иною, или сеюста сюду и сюду, ты же, о душе моя, сияние верчистила и сей сила гадати за невоздержание. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Сома нитиида иногда праведного очереди, о душе нравом благим, ты же не вела и си в дом ни странно, ни путника, тем же чертога изренишися вон, рыдающий. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Иди, подражала и си окаянная, разум скверный всегда душе, и гоже свевлюбие отложи пони на старость, бега гиенского огня, отступивший злых твоих. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Изначальнее, Отче, Сын и Себе изначальнее, утешителю благие души правы, Слово Божие родителю, Отца безначально слове, души живые зиждей, Троицы единицы, помилуй меня. Это обращение червленицы пречистая, умная багряница Эммануилева, внутрь во чреве твоей плоть исткася, тем же Богородицу воистину тебя почитаем. Конец преддверия, тем же моя окаянная душе, что сотвориши, егда приидет судья, испытати твоя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. И силы приведу к тебе душе миробытие, этого вседоветное писание, поведающее тебе праведное и неправедное, от них же вторые о душе подражала Иси, а не первая, Бога согрешивши. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Так он изнеможе празднует Евангелие, Писание же все в тебе небрежены быть, пророцы изнемогоша, и всеправедное слово, струпи твои о душе умножишася, несущему врачу, исцеляющему тебя. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Бога привожду тебе писание указания, вводящие те душе к умилению, праведным уго поревнуй, грешным же отвращайся, и умилуйся тебе Христа молитвами же и пощеньми, и чистотою, и говение. Помилуй меня, Боже, помилуй меня. Христос вочеловечися, призвав к покаянию разбойники и блудницы, душе покайся, дверь отверзлися царствие уже, и предвосхищают е фарисеи и мытари, и прелюбодеи, кающиеся. Христос вочеловечися, плоти приобщився, и все река сути естества, хотением исполни,
храме греха, подобие Тебе, о душе, и образ предпоказуя Своего снисхождения. Христос, волхвы спасе, пастыри созва, владенец мужества показа мученики, старцы прослави и старые вдовицы, их же не превновали си душе, не деянием же не житие, но горе тебе, негда будешь и судитеся. Все Господни 40 пустыни, последив залка, показуя человеческое, душе да не разленившейся, а еще тебе приложится враг, молитвою же постом от ног твоих да отразится. Славим Сына превознесем, Божественному Духу верно поклонимся, Троице нераздельной, единице по существу, яко святую светом и животу, и животом, животворящему и просвещающему концы. Сохрани, Богородительница Пречистая, в Тебе Воси и верно царствуя, в Тебе и утверждается, и Тобою побеждая, и побеждает всякое искушение, и пленяет ратники, и проходит послушание. Пречестный, Отче Треблаженнейший, пастырю критский, не врестай, молясь, воспевающих тя, да избавимся все гнева и скорби и тления, и при решении безмертны, чтущий твою память верну.